Сегодня 1, 7 февраля 2016 года. Температура 1 градус тепла сейчас. Ну, сейчас пол первого дня. Очень солнечная. Ни одной тучки. Нет, тучки есть, но очень солнечный день. Теплый. Солнечный день. Ну, решил проверить еще раз. Так, он мальчик хурмы. Эээ. Это сорт Женева. это персик, он еще укрытый. Это актинидия. Оригинальная. Так, вот так у меня черешня. Он слива. Снега еще немножко осталось. Чуть-чуть. Ну, практически за два дня его не будет. И он концред. Так, ну что, пойдем дальше. Очень солнечная, хорошая погода. Так, это у нас охти вот лосунка, персик. В этом году много почек на нем. Но обрезка ему надо будет хорошая. Так, естественно, я ее не оставлю. Жалко будет обрезать. Очень сочные веточки, но придется. Так, это у нас ахтенидия рогов, польский сорт. Февраль очень теплый начало было конец января теплые и наверное февраль будет я смотрел 0 ночь, минус 2 это минимальный мороз будет это же не суд Актинидии вот немножко по сторонам уже веточки пошли я его немножко растянул осенью это персик еще не родил в этом году тоже должно что-то быть это ну, персик вот третий по-моему в прошлом году не было ничего на нем но в этом году уже почки есть ну посмотрим вроде как посол мира как покупал его этим, этим сортом но пока еще ничего не знаю это сентябрьская Тиньиди сорт сентябрьская, Редхейвен персик. Это мальчик тениди в прошлом году немножечко разросся, я ее постоянно пересаживал, он не мог никак пройти в себя. Ахтинидия мои старые, два кустика пурпурное садовое. Вот такой вид. ну вроде веточки плодовых много. Посмотрим, какой урожай будет. Отросла вроде так неплохо в прошлом году. Это крупноплодные, крупноплодные. Вот так крупноплодная киевская крупноплодная вот это хлестой прикрыл корни шефером. шифером ну, вот последний снег остался это куст кадрянка винограда еще в снегу немножко осталось. ну вот послободнее то торчат корешки из-под яд как она вверху вот будем формировать весной так, идем дальше вот снега практически нету вот детей где не больше было там снега чуть-чуть еще осталось это с косточки у меня персик не знаю какой сорт но я его припрививать он у меня я ее практически полностью отрезал, Мне после того, что подумал, это молодые веточки. Посадил персик всё, на очередную осень. Это мои две черешни, это актинидия сорт Вейки тоже высажен в прошлом году, трехлетним. Так, он немножко на ту сторону, немножко сюда он веточка пошла. Это я высадил осенью тоже персик новый. Эрли Крест Сорт. Вот таким пенечком я ее оставил 20 сантиметров все остальное выбросил. Буду формировать кустообразным. Уже ходить можно по огороду, и Земля мерзла после. Было 5 градусов мороза сегодня ночью. Это черешня я пересадил. Это мальчик у меня. Второй актиниди. Вернее, это третий. Три мальчика. Так. Ну, вот этот сорт я не знаю. Сказали джамбо, но это не джамбо, это, наверное, что-то из красных, из красных ягод, не зеленый. Так, это старый мне персик. княже золото, ну пятилетний. Это нектаринчик. В, этом, в прошлом году была одна ягодка упала. В этом году должна быть. То есть я ее еще буду формировать. Этот куст. Вот немножко нам набросал листья и сверху шифер. Ну, посмотрим, должно выжить. Морозы были эту зиму. Я уже повторяюсь, наверное. Говорил в предыдущих видео в файлах. Значит, 2, 3, 4 января. 2016 года были до 23-24 вот этих три ночи. Ну, может, 22, вот так, в этих пределах. Это 2-3 ночи была такая температура. И один день, где-то 24 мороза было, с 24 на 25 января. Потом пошло маленькое потепление. Ну, сейчас я считаю, очень тепло, очень хорошо для зимы минус 3 ночью, минус 4, днем плюс 4. Вот такая погода стоит уже не 10. И будет в дальнейшем такая же, как по прогнозам я смотрю. Это сорт ананасная. Но это уже у меня третий год, я их покупал тоже саженец. Он пошло, он... Значит, это должен уже быть что-то какой-то урожайчик. Посмотрим. Это нектарин фантазия в прошлом году было 10 ягод, очень крупный был до 200 грамм, 170 вкусный такой, конечно я попробовал первый раз свой нектарин в прошлом году, так как и с этого вот, тоже я попробовал свой личный нектарин не было у меня никогда нектаринов, а в прошлом году я их попробовал это э, Erlich, э, Golden, crimson gold Salt. это в конце июля Здесь тоже было 10 ягодок. Но эти поменьше, чем фантазия. Где-то 70-80 грамм. Но очень сущный, ароматный, приятный. Нектаринчик хороший тоже. Ну вкусе такой не сильно живой. Ну, на трос его, конечно, он пошел расти, но изначально был слабеньким. Это персик у меня. Ранний. Это где-то 15 июня июля вернее 15 июля в прошлом году были здесь штук 20 персиков таких средненьких ну тоже ранее персик тоже вроде неплохо так вот это тоже у меня нектаринчик рубиновый 4 тоже была на ягодка и облетела так я не попробовал что за сорт? по качеству вкуса Так, вот это у меня Кенсред Актинидия. Это новозеландский сорт, темная ягода. Самоуголочки у них в тени здесь. Так вот, небольшой куст. Ну посмотрим в этом году может что-то будет. Это я высадил их куст. Новый вити Киви. Он такой вот он. Хлюпенький, конечно. Но горшочек был большой. Посмотрим. Ну и там Хардирет кусик. Тоже где тениде Сейчас вот хурму посмотрим. Вот хурма. Вот это у меня хурма Мидер. Вот это вот так. Значит, я ее хочу кустообразно. Вот эти... 4, 3 у меня буду формировать. Там четвертый маленький снизу он. Очень, она вот эта третья перезимовка у нее. Так, первая. Да, третья перезимовка. Тоже было здесь вот, вот эти вот арматуры стоит. Это я накрывал. В предыдущих файлах было видно агроволокном. А сегодня я снял вот с этого кустика. Ну, вот такой. Он немножко была лоза не вызревшая. Листвой приброшено. И также особенно я, конечно, тоже не старался ее здесь что-то укрывать. Сильно ее. Посмотрим на, на выживаемость. Но немножко здесь, что мне не понравилось, сверху. Вот эти надрезы я делал. С прошлого года немножко приморозок ударил по этим молодым побегам. Но так наполовину зеленая, наполовину коричневая. Книзу, может быть, и выживет. Посмотрим. В общем, такой вкус сомнительный. Хотя и мидер, казалось бы, вергинская. Мидер должна держать морозы. Да нет. Надо все-таки делать вызревание и давать. А я не, дел, не давал вызревание. Она росла у меня. В сентябре еще росла. А ее надо было прекращать. Давать ей рост и готовить к зиме. Ну, будем опытней. Будем не повторять ошибки. Дальше идем к следующей актиниде, актиниде-хурме. Все что-то мне путаница. Вот хурма экспериментальная, я покупал. Это первая перезимовка в этом году. Вот такая вот она так, сейчас к стволику многие и меня в том числе в прошлом году, я вот два кустика, они мне прикопаны. Тоже треснутая была до самого низу кора. Вот в этом году пока что еще такого выдерживайте морозы, что, что я говорил, были. Пока ствол вроде бы вот такой вот, какой я сейчас покажу. Вроде трещин нету, я посмотрел. Вот и все хорошо. Надрезал веточку сверху, вроде зелененькая. Вот были надрезы у меня. Вот. Вот здесь надрез был. Вон надрез. Сейчас отсюда зайдем. С южной стороны солнышко оттуда светит. С южной стороны. Вот надрез у меня был. Вот. Вот здесь была зелененькая. Да сейчас наверняка зелененькая. Ну то есть вот стволик. Смотрите, вот стволик пока чистый. Пока без трещин, без каких-то морозобоин я думал вот здесь да нет здесь все нормально здесь просто такая кора уже в общем будем надеяться что выживет после таких морозов и все будет нормально по сравнению с теми черенка... э, саженцами что меня треснули но правда я сделал ошибку обмотал вокруг саженца просто полотенце махровое, там была искусственная нитка. И думал, так пройдет номер. Да не прошел. Треснуло и пришлось мне покупать новые. Сейчас я покажу еще другие у меня, еще два кустика. И которая досадил мне Никитская бордовая. Вот сейчас идем. Это скифское золото яблоня очень вкусное, хорошее. Вот с этой яблоньки я осенью ящик яблок взял 24-25 килограмм вот такой яблоки ну и яблоки были грамм 150 и выше меньше не было стандартные какие-то такие а вот у меня никитская бордовая это уже перезимовка вторая вторая зима вот это перезимовка вот здесь стволик потолще вот у меня в прошлом году эти веточки дошли молодые это уже прошлогодние у меня и вот она перезимовала. Вот ствол можно посмотреть. Самое основное. Вроде бы никаких трещин нет. Делая срезы. Смотрите, так, с этой стороны. Никаких трещин пока нет. Морозы были. Только под, я же говорю, 22, 23, до 24 было доходило, но немного, 4 ночи за январь месяц, но под агроволокном вот такое состояние. Кончик я тоже вот надрезывал кончики, вот кончик надрезывал, зеленое было, зелененькое. Вот здесь сверху резал я, вот кончик тоже резал здесь вот. Сейчас не видно конечно с той стороны, но ну, он уже засох конечно за Тоже был зеленый, ну то есть это Никитская Бордовая, так. Вторая зима перезимовки. Вторая зима. Так, вот с этой стороны стволик пока, пока чистенький. Не видно никаких то повреждений. Так что лучше немножко не контачить с ветками, сделать вокруг от ветра. Просто прикрыть даже северную сторону. Но сами стволики чем-то прикрывать я не хочу, уже и не буду. Потому что дерево не дышит, и оно... Вот тоже срез был у меня. Вот здесь я резал, смотрел. Были зеленые у меня срезы хорошие, нормальные. Но это Никитская бордовая у меня самая такая, будем говорить, потолще, чем помощнее. вот это будет моя основная ветка. Здесь буду формировать новые веточки второй ярус в этом году. Дай бог, она выживет, все будет нормально. Вот россиянка у меня. Так, россияночка у меня. Я брал с Никитской с этой берду, которую я тоже показывал. Это тоже первая, вторая зима перезимовки у нее. Саженец был потоньше немножко, так сказать, может корневая меньше была, не так она пошла в прошлом сезоне. Вот эта палочка отросли у меня, вот я ее обрезал тоже, стволиком оставил маленькие, потом вот три веточки у меня по сторонам выросло в прошлом году. Тоже морозобоин, вроде не так не наблюдается. Это россиянка. Срезы тоже я делал, тоже было все вроде нормально. Но вот срез, он сейчас пожелтел конечно, Сука что -то нет, только я разрезал. Можно было взять ножик показать, что зеленая. Вот с этой стороны зайду. Так, сейчас стволик с этой стороны. Ну вот такой, вроде бы трещи нет. Так что я надеюсь что с хурмой, пока она будет, дай Бог, вырастет и будет с каждым годом укрепляться от мороза, может что-то и получится. Не буду, конечно, вперед забегать, потому что описание разных людей, которые разводят хурму, так сказать, уже более профессионально относящиеся к этой культуре, разные. Одни говорят, надо теплее, чтобы климат был, в общем... А практика покажет, что она такое. А может и все будет нормально. Но это Никитская пришел обратно. Ну вот такой ствол. Я его еще укорочу. Там у меня больше метра. Ну вот и все то, что я хотел показать. Вот общий план. Вот сколько снега практически его нету. А время начала февраля, 7 число. Ну, дай Бог бы так продолжалось бы. Меня устраивает. Так. Будем заканчивать. Все. Спасибо за внимание. До, до новых встреч, как говорят. На большом телевидении. Вот еще раз. Вот солнце. Южная сторона у меня вон. Вот это северная сторона дома у меня. А с той стороны перпендикулярно находится юг. Ну все, до новых встреч.